Вау, Греция. 2 часа путь в Санторини. Купаемся в мегаволнах, как шторм. Всем привет, ребята! С вами сестрички Хасуль и Николь. В этом видео мы вам покажем про наш отдых в Греции. Оставайтесь здесь интересно. А также не забывайте про подписку, лайк и колокольчик. А мы начинаем! На следующий день в 5 утра мы поехали в порт и сели в вот такой вот круиз.